Бальзамы, чай и микстуры от кашля. Первое. Бальзам от кашля. 500 грамм толченых ядер грецких орехов, 300 грамм меда, 100 грамм сока алоэ смешать, добавить сок из 4 лимонов. Хорошо перемешать и принимать детям по 1 чайной ложке, а взрослым по 1 столовой ложке 3 раза в день за полчаса до еды при кашле, бронхите и другом. Эффект замечательный. Второе. Чай с калиной. Протертую калину с сахаром залейте кипятком. Этот бодрящий напиток поможет при простуде, кашле и хрипоте. Третье. Приобретите в аптеке таблетки от кашля из травы, термопсиса и соды. Растворите 2-3 таблетки в горячем сладком чае или воде. За сутки взрослому человеку можно повторить это 3-4 раза. Эффект поразительный. Четвертое. При сухом кашле смешайте 1/4 стакана сливочного масла, яичный желток и сахар по вкусу. Смесь принимайте внутрь 2-3 раза в день по 2 чайные ложки. Пятое. При кашле и охриплости отварить 1/2 стакана изюма в 1 стакане воды, добавить 1 столовую ложку сока репчатого лука, выпить отвар на ночь или принимать по 1/3 стакана 3 раза в день за 20 минут до еды. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео!